Вас приветствует сеть печных магазинов «Прокамины». Меня зовут Владислав. Сегодня мы находимся в поселке Тайца, чтобы рассказать вам про белорусскую печь от производителя Metabel, модель Селигер. Печь конвекционного типа. На задней стенке снизу расположено отверстие для забора холодного воздуха. Проходя между стенками печи, он выходит сверху через аналогичное отверстие и верхнюю крышку уже горячим. Также здесь расположен патрубок диаметром 150 мм с возможностью подключения через заднюю стенку. Для этого в комплекте идет заглушка на верхнюю часть отопительного прибора. Печь высотой 122 см, за счет чего установили достаточно большое панорамное стекло, диагональ которого 71 см. Диаметр печи составляет 48 см, а вес 105 кг. Мощность 6 кВт, которая рассчитана на 120 кубических метров.